Да, дорогие друзья, вы ничуть не ошиблись. Это арт-кафе «Господин Ветер». Добро пожаловать. Здравствуйте. Я с огромным удовольствием хочу представить нашего гостя. Это не просто замечательный человек. Это настоящая живая легенда, настоящий мэтр авторской песни Вадим Егоров. Вадим, здравствуй. Спасибо. Вот так я и рос от сантиметра к дециметру, и, наконец, просто стал. Я не помню, это было очень-очень давно, наверное, где-то конец 70-х годов, может быть, начало 80-х, нет, все-таки конец 70-х. Мои родители принесли пленку магнитофонную, ну, тогда еще все это было на катушках, даже не на кассетах. Вот, и я услышал песню «Облака плывут над миром». Я помню эту песню, я в тот день туда-сюда мотаю, еще совсем ребенком был, мне было там, я не помню сколько даже, совсем маленьким, лет, наверное, 12 мне было. Вот, я мотал туда-сюда обратно, раз 30 вот в один день, и я все никак не мог наслушаться этой песни. Эта песня довольно интересная как бы судьба, потому что песня на тему, которая в то время была все-таки заезжена. Ее очень эксплуатировали. Это была вполне официальная тема. Без нее не было ни одного концерта. Война — это святое. Но заставляли буквально об этом писать. Я думал, что я никогда на эту тему ничего не напишу, тем более, что я родился уже после войны и считал, что я не вправе касаться ее. И она не написана. Знаете, у Вознесенского есть такая фраза: «Стихи не пишутся, случаются». Вот она случилась. Буквально написалась за минуты какие-то. Но это выдох, да? То есть это все равно какая-то такая генная память или что-то в этом роде. Да, ученые лучше в этом разбираются. Я думаю, что будет правильно, если наша встреча начнется. Начнем с нее? Да. Ну, давай. Она должна все-таки прозвучать после того, как я скажу, что она посвящается памяти школьного выпуска 1941 года. Памяти тех ребят, которые, можно сказать, со школьной семьи ушли и не вернулись. Почти никто. Над землей бушуют травы, облака плывут, как павы, а одно. Вон то, что справа, это я, это я, это я. И мне не надо славы, ничего уже не надо мне и тем плывущим рядом нам бы жить. И вся награда нам бы жить, нам бы жить, нам бы жить. А мы плывем по небу, эта боль не убывает. Где же ты, вода живая? Ах, зачем война бывает? Ах, зачем? Ах, зачем? Ах, зачем? Зачем нас убивают? А дымок над очей крыши все бледней, бледнее выше. Мама, мама, ты услышишь голос мой, голос мой, голос мой. Все дальше он и тише, мимо слез, улыбок, мимо облака. Плывут над миром войска их, не предела облака, облака, облака. И нету им предела. Облака, облака, облака. Вот который раз уже в жизни ее слушаю, эту песню, у меня все до сих пор мурашки по коже. Это же огромное спасибо. Я думаю, что ни одно поколение еще будет эту песню слушать и передавать из уст в уста. То есть вот так песни становятся народными, да, и приобретают вот то самое фольклорное звучание. Меня часто спрашивают: Вадим, вот скажите, а вам не жалко, что вот целый ряд ваших песен, их поют и даже не знают, кто автор?
Вот говорю как на духу, что нет выше, наверное, награды для автора, если эти песни уходят от него в безымянность. Да. То есть они становятся реально народными, конечно. Но о том, с чего у тебя началась авторская песня, мы поговорим чуть-чуть попозже. Я же помню, что были вначале вообще клавиши, а не гитара. Но об этом чуть позже. Сейчас вот такая для меня лично очень животрепещущая тема. Сейчас в авторской песне, да и вообще в современном поэтическом процессе, а если мы говорим об авторской песне как о части литературного процесса, то вот на что я сейчас обратил внимание, что очень много появилось такого и ироничного цитирования, да, переплавка каких-то классических произведений, классических строк. Это и в авторской песне появилось. Потом очень много появилось такого метафорирования, когда, вот знаешь, вот поскреби эту метафору, а за ней ничего нету. То есть вот все от головы насочиняли там люди. Я просто фамилии не хочу называть, но вот это вот такая псевдоинтеллектуальная, что ли, авторская песня, вдруг она стала... Я не говорю о другом аспекте, о музыкальном, об этом мы чуть позже. Вот просто я никак не могу понять, что же произошло. Это потеря школы произошла? Или почему это вдруг вот это все? Почему такая гиперрефлексия появилась на непонятно каком пустом совершенно месте? Вот. Когда ты сказал вот про поскребывание метафоры, я вспомнил один из афоризмов Станислава Ежелеца. «Не трогайте кумиров руками, на пальцах остается позолотом». Вот. Я бы не смотрел, наверное, на сегодняшнюю авторскую песню так трагически. Просто и ты, и я, мы бываем очень на многих фестивалях, в жюри. Конечно, идет, когда мы слушаем, идет отсеивание очень многих ребят, которые искренние, славные. Не дал им Бог вот этой способности взять и выразить. Формы, да. На каждом фестивале есть какие-то открытия, больше, меньше, иногда потрясающие открытия. Но, конечно, понимаете, вот те молодые, которые сегодня берутся за перо, я имею в виду гитару с пером, им гораздо труднее, чем нам. Мы все-таки были первопроходцы, понимаете? А первым быть легко всегда. Потому что поле не вспахано. Конечно. И вот я помню, мы могли выйти в те же 60-е на битком забитую аудиторию, спеть какую-то из первых своих песен, которые вот сейчас на поверке, когда смотришь, думаешь, господи, она же слабенькая. Но она шла в заглот, она начинала идти по это другая температура. Все равно, если говорим о степени искренности. Я сейчас говорю о том, что очень много происходит вот этой вот умозрительной, такой псевдофилософской темы. Да? Для того, чтобы выделить. У них есть ощущение, что если они будут говорить о простых вещах простым языком, что делали, в принципе-то мы, то это будет уже это не оригинально, это не интересно, это вторично. То есть Хотя это никогда не бывает вторично. Никогда не бывает, конечно. Если человек рассказывает о судьбе и отношению к каким-то другим судьбам, это всегда интересно. Вопрос не что, а как. Дело в том, что, помнишь, у Матвеевой, у новеллы есть замечательное четверостишее. «Все сказано на свете, несказанного нет, но вечно людям светит несказанного свет». Вот это как бы несказанного свет, это не то, о чем. Нового ты не скажешь. Может, ты новое что-то скажешь в физике элементарных частиц. А в гуманитарии, в гуманитарных каких-то состояниях все сказано и философами древности, и теми великими писателями и поэтами, которые были. Но из-за этого не должны опускаться руки. Скажи опять про любовь, так скажи, как никто до тебя не говорил. Никто с этим даже не спорит. Просто вот я заметил вот такую ситуацию, когда вот садятся такая вот, скажем так, вот все-таки молодежь такая с претензией на интеллектуализм, одевают банданы, сворачивают ноги калачиком и за поем слушают какую-нибудь, ой, прости меня, Господи, такую мутатень. Поток сознания. Да. Был бы еще поток сознания. Бессознательности. А то просто нагромождение метафор, но метафоры придумывать это несложно. Леш, но тем не менее, они сидят
и балдеют, и слушают. Так же, как мы в свое время, я впервые так услышал Визборов в компании на полу, потому что у нас было в комнате человек 20. Кто-то сидел на сиденьях, мы сидели на полу, и почти как не слушали, а внимали в полутьме. Там стояла бутылка портвейна. Ну, это потому что воздух. Поэтому Вадим, давай мы так думать- заболтались, Да. пора спеть. Давай. Давай, вот я сейчас сказал про то, как я впервые услышал Визбора. И что нам вообще идти далеко? Давай вспомним лучше. Вообще, давай немножко поностальгируем. Вот я хочу вспомнить сейчас именно об этом, о десятилетии, в котором я сидел, девятиклассник в этой компании, и слушал Юру. Кружусь со всеми прочими в пожизненном балете я, и все плотнее времени смыкается кольцо. 20 век мне выделил мое десятилетие, а у десятилетия всегда свое лицо, всегда свое лицо. На отражение в зеркале смотрю почти панически, но в памяти слабеющей покоятся светлые мои 60-е, где свет в политехническом, мои 60-е, где буйствуют битлы, где буйствуют битлы. У этих лет растаявших стою, как у подножия горы, где ветры вечность секут нас и косят. На 60 все радости на том подножье множу я, а все напасти горести делю на 60, делю на 60. Увы, мы стали лысы, седые и усатые, но мы не раз оглянемся, устав и постарев, на те неповторимые, на те 60-е, где юность наша замерла, как мошка в янтаре, как мошка в янтаре, как мошка в янтаре. Здорово. Ну ты 70-ник, да? Да, Как нет, тебе- и уже тем 80-ник, хвостом? наверное, если говорить уже о возраст. таком зрелом состоянии, но как раз я-то хапнул вот этого вашего воздуха, Воздуха, да. и я хочу, ну когда у меня еще будет шанс спеть Вадиму Егорову? Прекрасно, да. Вот, и я хочу как раз спеть песню вот как раз именно вот в той стилистике, с которой я начинал. Эта песня очень старая, моя ранняя, вот, но она соответствует той стилистике вот совершенно не случайно, потому что был момент, все равно дыхание школы, она еще долго очень сохранялась. Мне бы снова туда, где в печи пухнет тесто румянцем играя, где коровьему стаду кричит косоротая тетка, Аглая, пахнут ранним покосом слова, пыль вздымают артритные ноги. Ну же, девоньки, ну же давай, ну же, родненькие, по дороге, ну же, девоньки, ну же давай, ну же, родненькие, по дороге, и послушное стадо мыча мирно тянется, словно бы знает, как в подушку мычит по ночам одинокая тетка Аглая, как темно в ее доме, как детвора старой ведьмою дразнит, а ей нет еще и 40. Тьма лежит на отеках под глази, а ей нет еще и 40. Тьма лежит на отеках под глази, тетка, тетка, Аглая, печаль.
Ты меня сквозь пространство и время в темноте упырем постращай. И как в детстве тебе я поверю, сяду так, чтобы боль твоих глаз вновь меня в сорванца превратила. Будет стройно бежать твой рассказ по моим еще тоненьким жилам. Будет стройно бежать твой рассказ по моим еще тоненьким жилам. Мне бы снова туда, где в ночи совы ухают ветви, качая, где сидит у остывшей печи косоротая тетка Аглая, а на утро лишь вздрогнет трава от росы. Она вновь на пороге, ну же, девоньки, ну же давай, ну же, родненькие, по дороге, ну же, девоньки, ну же, давай. Спасибо, приятно от метра. Да. Здорово, здорово. Вот тут не выкинешь ни слова, ни метафоры, ни образы. Притом такие образы, знаешь, пронзительные. Эта фраза, что ей нет еще и 40, а с самого начала ведь заодно установка на старуху. Угу. Старуха Аглая, бабка Аглая. Да, вот, к сожалению, судьба многих деревенских женщин, но об этом попозже. Это у меня просто написался в то время такой деревенский, как бы, вот такой небольшой пакет песен. Слушай, Лёш, я хочу, я не знаю, входит ли это в формат этой передачи. Вот у меня сейчас где-то через месяц-полтора выйдет в издательстве «Винтан и граф» аж двухтомник. Угу. Ну, во многом, наверное, итоговый в чем-то. Угу. 2 тома. Как ты думаешь, это том чего и том чего? Я думаю, стихов и прозы. И песен. И песен. Угу. Вот. Прозу нет, не пишу. Я для этого немножко как бы еще... Прозу нужно писать умным людям. Да. Пушкин однажды в письме, по-моему, к Баратынскому сказал, там, типа, дословно не знаю, но брат Баратынский, ты знаешь, для того, чтобы писать настоящие стихи, надо быть немножечко глуповатым. Что-то в таком духе. Ага. Стихи не требуют некого эмоционального. Да, проза это поэт это горение, да, это горение, это факел, который против всего мира вот полыхает и полыхает. А проза это усидчивость, это хороший закрытый тыл. Не случайно во все времена прозаики были, мало того, что умные люди, но они еще, как правило, были люди совсем не бедные. В отличие от поэтов. Я очень осторожно всегда отношусь к прозе поэтов. У меня одно стихотворение начинается так. Кто прозаик, ставит вечные вопросы. Кто в поэзии, тот вроде небожитель. Ах, поэты, перешедшие на прозу. Умоляю, вы уж прозу не пишите. Ах, как жалко. Я хотел тебе дать почитать свои вещи. Это не ко всем относится. Начнем с Пушкина и Лермонтова, которые были потрясны. Кстати говоря, Иосиф Бродский сказал, что любой, даже очень средний поэт всегда напишет хорошую, иногда блестящую прозу. А вот не всегда гениальный прозаик может написать гениальное стихотворение. Как правило, не может писать стихи, в принципе. Я к чему все это вел? К тому, что я хочу, чтобы сегодня с моей стороны все-таки звучали не только песни, но и стихи. Да, с удовольствием. Иногда. И вот давай сейчас не будем откладывать в долгий ящик. Коль я спел про 60-е, то есть ушел в некую ностальгическую тему, то сейчас уйду еще глубже и дальше. В то время, когда мне было 5 лет. И вспомню запах один, которого ты не помнишь, потому что уже не было этого запаха. Помню только те, у кого вот волосы такие. Запах банного мыла. Запах банного мыла. Когда мама меня 5-летнего мыла. Он витал над страной, он в столетие вплетался, он в подкорку мою словно в губку впитался. Не забуду вовек, как в предутренней ране мы шагали с отцом
в сандуновские бани, где уравнивал в раз дохляка и громилу запах веника и запах банного мыла. Этот запах пронзительный, только не смейтесь. Запах детства, где все мы глупы и бессмертны, грубоватый, как запах солдатской шинели. Для меня навсегда он нежнее Шанель. Мир сегодня иной, иная планета. Мыло банное есть, а вот запах нет. Демократия есть чернуха, порнуха, бань навалом, но в них нету банного духа. Я живу без него, не живу, доживаю. И судьбы гобелен, как могу, дошиваю. Он бесспорно хорош, он талантливо выткан, в нем любви запоздалой, ярчайшая нитка, в нем все так соразмерно, так разумно на месте. Запах банного мыла был бы в нем неуместен. Не пророчу, что будет, не забуду, что было. В центре грозного века запах банного мыла. И меня поутру мама юная будет. Впереди все, что было. Позади все, что будет. Здорово. Так что будем иногда и стихи читать. К сожалению, у нас осталось совсем немного времени. Ах, как время-то бежит. Да, очень, стремительно. Поэтому, Вадим, я попрошу все-таки закончить песней нашу встречу. Да ради бога. А какой Я думаю, что из 220? Я думаю, что поскольку прозвучала вот банная тема, то должны быть дожди. Давай, ладно, дожди. Я вас люблю, мои дожди, мои тяжелые осенние, чуть-чуть смешно, чуть-чуть рассеяно. Я вас люблю, мои дожди, а листья ластятся к стволам, а тротуары словно зеркало, и я плыву по зеркалам, в которых отражаться некому, где как сутулые моржи машины фыркают моторами, где вьются рельсы монотонные, как серебристые ужи, где оборванцы фонари бредут шеренгою заляпанной, и осень огненный парик сдирает ливневыми лапами. Спасибо вам, мои дожди. Спасибо вам, мои осенние, за все, что вы во мне посеяли. Спасибо вам, мои дожди. Спасибо вам, мои дожди. Как-нибудь в другой раз мы поговорим с тобой о том, что, наверное, самая развернутая тема вообще, как в русской поэзии, так и в авторской песне, это вот как раз тема осени, дождей и осенних дорог. Но об этом в другой раз. Вот. А сейчас огромное тебе спасибо, что ты нашел время, выбрался в арт-кафе «Господин и ветер». Если он наступит этот раз, как бы следующий, то я, пожалуй, вот я обещаю, что я начну его тоже с осенней песни какой-нибудь. Отлично, отлично. Ловлю на слове. Огромное спасибо. Спасибо вам. Спасибо и вам, дорогие друзья. Смотрите арт-кафе «Господин Ветер». До новых встреч.